В книгу занесет Что есть такая нация Студенты Живой и замечательный народ Понять и изучить их очень сложно Но что, к примеру, скажете Когда все то, что прочим людям невозможно Студенту наплевать И ерунда Вот сколько в силах Человек не спать Ну день, ну два И кончено, ломается может... Микрофон включите Студент же может Студент же может сессию сдавать, не спать неделю, шахмат не бросать, да плюс еще влюбиться ухитряется. Да, а сколько спать способен человек? Ну пусть проспит он сутки на боку, потом, вздохнув из подопухших век, вздохнет и скажет. Больше не могу. Вот у студента если нет зачета, в субботу положите на кровать, и он проспит на следующей суб... до следующей субботы, а встав, еще и упрекнет кого-то. Ну что за черти, не дали поспать. А сколько может человек не есть? Ну, день, ну два и тело ослабело, и вот уже не встать ему, не сесть, и он не вспомнит, сколько шестью шесть. А, а вот студент совсем другое дело. Коли случалось на мели остаться, студент не поникает головой. Он храбро будет воздухом питаться и плюс водопроводной водой. Что был хвостатым прошлым человек, научный факт, а вовсе не поверье. Но хвост давно оставя на деревьях, как живет он на земле за веком век. Егор добрее кожу на щеках, он пращура ни в чем не повторяет. А вот студент, он и с хвостом бывает, а даже есть при двух и трех хвостах. А что значит дружба? Твердая, мужская, на это мы ответим без труда. Есть у студента дружба и такая, есть еще иная иногда. Все у ребят отлично разделяется, и друга друг вовек не подведет. Пока один с любимой встречается, другой идет сдавать его зачет. Мечтая о туманностях галактик и глядя в море через прицелы призм, студент всегда отчаянный романтик, хоть может сдать на двойку романтизм. Да, он живет задиристос и сложно, почти не унывая никогда. И то, что людям, прочим, невозможно, студенту наплевать и ерунда. И споря о стихах, о красоте, живет судьбой особенной, своею. Вот в горе лишь страдает, как и все, а может даже и чуточку острее. Так пусть же, обойдя все континенты, сухарь-этнограф книгу занесет что есть такая нация студенты, живой и, и замечательный народ. На самом деле здесь нет человека, который бы не знал, кто такие студенты. Но мало кто из вас знает, что именно мы и являемся представителями нации студентов. Всем понятно, что каждая нация живет на определенной территории в определенном государстве. А наше государство, или как говорят у нас студентов Альма-Матер, называется Луганский национальный педагогический университет имени Тараса Шевченко. Даже нет, ты абсолютно прав, но не совсем. В огромном государстве ЛНПУ с населением около 25 тысяч человек есть совершенно особенный город. Город, в котором живут философы и музыканты, художники и танцоры, и называется этот город Институт культуры и искусств. Мы же и являемся же ее жителями. Я, например, студентка четвертого курса специальности культурология. А я учусь на втором курсе специальности кино искусства. Послушайте, а вы разве не заметили, что именно в названиях этих двух специальностей лучше всего просматривается и название нашего института? Почему? Вот... Почему это? В Институте культуры и искусств много и других специальностей. Ну, художники, вокалисты. Эй, не скажи. В Институте культуры и искусств много общего. Вот давай сейчас посмотрим на название. Институт культуры и искусств. Культура логия. Кино, телеискусство. Чувствуете сходство? А в институте культуры... Институт культуры и искусств расположен в уникальном месте По совместительству являющийся и памятником архитектуры В народе его называют дом техники Но мало кто из вас знает, что именно в этом помещении С молодыми людьми происходят настоящие чудеса Ну а разве не чудо, скажите на милость Что всего за каких-то 4-5 лет Из обыкновенных вчерашних школьников Наши студенты превращаются в настоящих творцов Людей, знающих не понаслышке что такое культура, искусство и вдохновение Ага, и постоянные стрессы во время сессии Ну и что? А пусть так Но я точно знаю, что в этот, как сладостен этот миг Как здорово, когда получается, когда что-то сделаешь прекрасное Когда напишешь какое-нибудь какое стихотворение, сыграешь роль Спасибо. Сделаешь настоящий экранный шедевр Постигнешь мысли знаменитых философов и наконец поймешь, что такое истина. Да, а момент истины для нашего героя пока еще не наступил. Он пока еще, еще в поиске. Вот посмотрите, какой грустный сидит. А впрочем, смотрите сами. Что ж рубы ты, мама? Як що робити? Звісно ж, борщу боїсти. А не хочеш борщу? Так варенички. Ось я зараз. Да ну який борщ, мамо, які варенички. Я кажу, що робити далі, куди піти? Чим займатися, яку професію обрати? Так, їсти все одно треба. Їш і все. Ну, ви зовсім мене не розумієте, мамо. Ой, ну добре, синку, добре. Я згодна з твоїм рішенням. Ну, давай разом поміркуємо. Давай? Ну, давайте. Ну, ось, наприклад, твій хрещений батько. Коваль він на всі три села найкращий. Да ну не хочу я. Ой, дитина яка. Ой ой. ой О! Якщо ковалем не хочеш, давай як твоя рідна тітка-паразка. Лікарем, ну дуже ж поважна професія. Та да, ну не моє це. Ну, якщо і лікарем не хочеш, то йди тоді до мене, в будівельну бригаду, вивчишся на будівельника або на. Катура, як твоя матуся, Ой, да ну що ви, мамо, зараз 21-ше сторіччя. Навкруги стільки багато цікавого професії різних. Я хочу досягнути чогось ну, набагато більшого, зробити щось неймовірне. Я прийняв рішення, мамо. Піду я світом, на людей подивлюсь, себе покажу. Ну не можу, мамо, я сидіти вдома, коли навкруги стільки цікавого. Благословіть мене, мамо, я вирушаю. Добре, синку, я згодна з твоїм рішенням. Іди до людей, нехай вони тебе навчать. В дорозі слабших захищай. Кому потрібна допомога, допомагай! Лихого стережися та роботи не цурайся. Ну все, йди. Ты меня Спасибо, мама. Кому буду молювать на да, погорный да, пейзаж, так да, ахвата. Ты знаешь, Петрус, художники это прекрасная профессия, просто призвание. Мы видим уже э, здесь находятся мольберты и находятся наши замечательные художники. Однако нужно пройти испытания, правда? Пойдем Художники прежде всего должны уметь рисовать. Поэтому Петрусь уже для этой миссии созрел. Он очень хочет стать художником. А кто еще хочет стать художником из наших дорогих гостей? Девушка, вы не хотите стать художником на секундочку? Она хочет мама. Да, тогда студенты специальности изобразительное искусство, подходите сюда. Давайте сейчас посоревнуемся с нашим Петрусем. Выходите, выходите сюда. Давайте два человека, ребята. Пожалуйста, давайте, давайте, давайте. Зачем мне очередь будет ставиться? Выходите сюда. Но неужели вы думаете, что это так страшно? Быть художником это престижно, это здорово. Вот девушка уже, у нас аплодисменты, пожалуйста, девушки, она художницей, наверное, уже является, да? Так, и молодой человек, пожалуйста, молодой человек, выходим сюда, выходите, выходите сюда. Давайте, давайте. Время идет. Давайте, студенты Института культуры. А Волков уже стратил, программу не поставил. Выходим, пожалуйста. Итак, у нас есть два художника. У нас есть Мальберты. И где у нас эм, листы, на которых нужно рисовать? Самое главное, листы, на которых нужно рисовать. Галина Викторовна. Вот она, вот она, помощница наша. Итак... Мы сейчас посмотрим, как вы умеете рисовать. И вместе с мастером э, все сейчас изобразим. Музыку нам поставьте, уже художники готовы нарисовать. Начинаем рисовать. Дом техники, скульптуры. Можно автопортрет нарисовать. Что захотите? У вас есть на это ровно минута. Поехали. отлично. Только на дом техники это плохо похоже, однако очень похоже на автопортрет. Ну ты даешь, Петрусь, это настоящий шедевр. Так, берем свой шедевр, чтобы сравнить, пожалуйста. Сюда, пожалуйста, чтобы показать Ну, Мольберт ты уже оставил Поэтому будешь всем показывать Без Мольберта Все, остановились, отходим от своих работ Музыку выключите, пожалуйста Что видно? Девушка, как вас зовут? Стоп, не уходите Лера Лера, фамилия? Малярова Лера Малярова, одна фамилия чего стоит Итак, я думаю, что это автопортреты И ваши аплодисменты Нашей художницы. Ну, девочки, единственное, громче давайте поаплодируем. Так, идите сюда. Как вас зовут? Рома. Роман, а фамилия? Германенко. Ромочка, вот это вот как называется композиция, скажи нам? Это называется «Мало времени». Это называется композиция «Очень мало времени», и мы выйдем только фрагмент, правильно? Но, тем не менее, фрагмент тоже кое-что о себе говорит. Поаплодируем Роману. Давайте поддержим Романа. Ну и, наконец, Петрусь. А ну, давай посмотрим, что у тебя Раз там. я получится. покажу вам. А! Так, еще и вниз головой. Очень хорошо. Итак, Дом техники со звездой Института культуры и искусства. Аплодисменты Петрусю. Это экспрессия была. Спасибо большое. Спасибо, Спасибо вам большое. Я думаю, что в нашей программе судя победила девочка. Победительницы наши громкие аплодисменты. Победительницы. С очень художественной фамилией Малярова. Идите сюда, молодой человек. Идите сюда. Как вас зовут? Даниил. Аплодируйте нашему юному участнику. А еще мне очень хочется пригласить на эту сцену вот эту вот девушку в розовой бейсболке. Аплодисменты в модельный Бизнес идем. Пожалуйста. Давайте поплатим. Это уже готовая модель. Давай, давай. Но есть... Пройтись. Иди сюда. Как зовут тебя? Данил. Данилочка, извини. Значит, ты идешь к Мольберту и обратно. Как будто ты знаменитый артист. Пришел Оскара получать. И тут же являешься моделью. Знаешь, что такое модель? Знаешь, что такое мода, да? Итак, если можно, музыку нам поставьте, пожалуйста. Там «Летели недели» называется композиция. Итак, юный. Аплодисменты юному модели! Пошли вперед. У -у -у. вперед! Вперед, вперед, вперед! Аплодисменты нашей модели. Мужчины поддержите модель. Он двумя руками за вас. Ну и аплодисменты нашему Петрусю. Спасибо большое. Я думаю, что победила все-таки молодость наш юный участник. Молодец. Дорогие друзья, и все-таки, Петрусь, кем же тебе быть на самом деле? Пойдем туда, выездим. Вот бесценный чемодан. Он хранитель знаний стран, всех эпох, культур и веры, Слово великого Гомера, мус, богов, архитектуры, все в моей литературе. Да, товар не ходовой. Что еще принес с собой? лицевую пластику, триллеры, гимнастику. Да. Классики в достаток у меня. Без ошибок, сокращения, пол, сборники томовы полных сочинений. Чехов, Шекспир, Мальдельштам с удовольствием почти за даром вам отдам Ха-ха, насмешил ты от души герой. Тюхал ты такой товар не ходовой. Да, заработал честно на проезд. Может, распродашься на развес? А, ну ш... стойте, ну куда вы, господа, что же вы ругаете гением в пера? Дети, отвлекитесь на секунду от рингтона, ведь для вас слова великих сочиняли миллионы из уста в уста, от сердца к сердцу, сквозь мировоззрение, столетия и века о добрости, о подвигах, о чести. Мир, что полон красок фери и театральных мук. Девять мус хранят искусство, чувство, экспрессию, чувство вдохновения. Это не навязывание, не идеология. Это полный экскурс в мир культурологии. Ну, нарешьте, я, я знайшов а что такое культурология? Дорогой друг, чтобы постигнуть мир культурологии, приходите учиться к нам в Луганский национальный педагогический университет имени Тараса Шевченко в Институт культуры и искусств. Дорогие друзья, мы продолжаем нашу программу. Я приглашаю на эту сцену на Костик Екатерину, студентку третьего курса.